Я свинка Пеппа. Это мой маленький братик Джордж. Это моя мама свиня. А это тата свин. Свинка Пеппа. Свинка посередине. Джордж гуляє з м'ячиком у саді. Пеппа так само хоче погуляти. Джордж, ти все робиш неправильно. Ось як треба ловити м'яч. А не так. Это ты так робишь. Якая ж Пеппа дерзкая. Джордж, вернися, маленькая порося. Махчима Пеппа занадто дражнить Джорджа. Пеппа, ты дражнила Джорджа? Не, мама, я просто вучила его ловить мячик. Правда? Я веду гульню, каб научить Джорджа ловить мячик. Называется «Свинка посередине». Пеппа, бери мячик и становись вось там. Джордж, ты стой там. Добре. Теперь вы повинны кидать мячик один одному, а я буду намагаться его зловить. Я свинка посередине. Мама, свинка посередине! Лови, Джордж! О, не зловила. Джордж зловил мячик. Ура! Молодчина, Джордж. Теперь кидай мячик Пеппе. О, поспробуй еще. Поспробуй еще. Джордж не може кинуть мячик праз маму свинню. Давай, Джордж, дай мне мячик. Ведаешь, Джордж, я так само так могу. Пеппа хотела повторить за Джорджем, але яна надто великая и тому захрасла. Мячик у мяне. Пеппа, теперь твоя черга водить. Джордж, лови. Ура! Зловила. Джордж, теперь ты водишь. Джордж, лови. Лови мяч, Джордж. Лови, Джордж. Джордж, лови. Вось мячик, Джордж! А вухти! Пеппа, не треба так дражнить Джорджа! Пробач, Джордж! Что за шум? Тата! Джордж надто маленький, каб гулять у свинку посередине! Я упэўнены, что ён достатково великий! Не, тата! Гляди! Лови, Джордж. Ура! Это несправедливо! Справедливо. Я просто крыху допомог Джорджу. Мама, ти можно и мне допомогчи? Вядома, Пеппа. Мне, Джордж! Лови, Джордж! Пеппа любить ловить мяч. Джордж любит ловить мяч. Усе любят ловить мяч. Peppa Pig.